17-й лунный день. Согласовывая свои планы дня с влиянием Луны, вы получите в подарок, удачу и успех. Символом 17-го лунного дня является виноградная гроздь. Также богиня Шакти. Важно в этот день почувствовать радость жизни во всех ее проявлениях. Не стоит в этот день терять голову, заниматься серьезными карьерными делами. Аффирмация дня ⁇ Я вдохновляю и созидаю, я богиня и свободно творить мир по-своему ⁇ 17-й лунный день ⁇ это день раскрытия женской силы, обретения свободы и радости. И мы чувствуем, как в нас раскрывается источник женской энергии, она бьет ключом и веселит кровь. Сегодня мы можем сделать своего мужчину сильным и могущественным. Сегодня день нашего веселья и наших прихотей. В этот день можно раскрыть себе источник женской силы Шакти. Богиня проявленной женской энергии помогает нам в этом. Накопление, плодородие, радость бытия — вот главные аспекты этих лунных суток. Этот день очень удачен для заключения брака. Такой союз будет долгим, в нем никогда не угаснет любовь. В этот день нужно делать только то, что приносит удовольствие. Пить красное вино, есть мясо и фрукты, особенно виноград. Наслаждаться жизнью во всех аспектах. Сегодня женщина полна энергии, которую ей необходимо передать мужчине. Через любовь или физически, либо энергетически Важно праздновать жизнь, играть свадьбы, устраивать торжества, проводить презентации, ходить на свидания. Общайтесь, веселитесь. Чувствуйте, как силы дают вам свободу в желаниях и действиях. Можно много разговаривать и произносить вдохновенные речи, петь и вообще выражать себя громко. Однако не теряйте голову, не дайте потокам сил превратиться в потоки разрушения, Вероятнее всего можно упустить что-то из внимания в деловой сфере и натворить от избытка сил лишнего. 17-й лунный день ⁇ День веселья и общения ⁇ основные свойства дня. День представляет возможность откорректировать внутренние структурные связи, осуществить кадровые перестановки. 17 лунный день день общения, радости любых коллективных мероприятий, встреч и бесед. Энергетика дня способствует любым отношениям, но давайте не будем терять рассудок, иначе веселье может перерасти в буйство. Удача и везение. Счастливое число 8. Стихия дня Земля. Счастливый цвет Желтый, Золотой, Янтарный, Лимонный, Шафрановый и Охра. Мотивация дня. Хорошее настроение и ощущение «мы вместе» надолго создадут вечерние посиделки с друзьями или коллективом. Дни здоровья и прочие неформальные мероприятия. Создаем настроение. Для привлечения энергии следует заплести косичку и вплести в нее желтую ленту, приколоть к волосам что-либо желтенькое. Желаю вам хорошего дня и настроения. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии о том, как вы проводите свой 17-й лунный день. И до скорого!